Самый красивый карниз для штор тот, которого не видно. Мы подготавливаем основание под этот карниз, и шторы свисают как будто из-за потолка. Очень красиво. Комната в высоту становится как будто выше. Также за карниз очень часто в проектах устанавливается подсветка. В вечернее время это создает особую атмосферу, особенно если это теплая температура свечения, выглядит просто шикарно. В помещении все видно, в то же время скрыт источник света. Самый хороший карниз — это алюминиевый карниз, у которого есть там свой бегунок, работает плавно, шторы не застревают, любая плотная штора легко скользит по данным карнизам. В общем, это самое лучшее решение, именно его ставим в наши проекты.